Tak, no, dalsze budem rozkazywać o funkcjonalizacji nanotrubach. I jest taki premier, jest, gdzie u nas działają postanowienia nanotrubek z naftalinami. Jak spółdzie z Alkali Metals? Środek metal. A potem my je akiślajem z peroksidą acyla i pouczajem nanotrubki, u których jest alkilne grupy. No problema. Problema z tymi nanotrubkami taka, co my widzimy, co pasuje redukcji i potem reakcji akiślenia peroksydą, nasz mod D. Mod D Ramana, w spektrze Ramana, on uwielbiawa się. On oczy uwielbiawa się. Spójrzcie, jest mod D. Co to znaczy? Mod D dispersive to mod, który nam mówi o jakości nanotrubek. On, jak ja сказал wczoraj, on związan z defektami. No, jak my dobawiamy zdjęć alkilnej grupy, dobawiamy SP3 defekty nanotrubki, które powinna być SP2. Dwa. Hybrydyzacja SP2. No, to tak. Struktura nanotrubek pachnie tym niefunkcjonalizowanych nanotrubek i mod ramanowski, mod D uwielbiawa się. To normalne. No u nas stwierdza tak. Kowalentna funkcjonalizacja działając to nanotrubki z elektrycznej toczki zrzenia chórzy. No, to było, jak Angliczanie dawali, side wall funkcjonalizacja. Funkcjonalizacja na ścianie. A teraz my możemy też zrobić funkcjonalizację na końcach nanotrubek. Ja w górze gabarytu, my bierzemy pirania, zastrząb piranii, ale to jeszcze raz. Sierna jakiś łata hiperhidro. No i to wraz z chorą piranii my możemy jeżdżać na nanorurki, na karotkie nanorurki, nanotrubki, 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 nanotrubki. I potem my możemy u nich karboksylne grupy na końcach. Karboksylne grupy i możemy z aminami reakcją działać w takiej soli pouczy. Tak. To prost, bardzo prosta funkcjonalizacja przez kisłata i jak bejście Osnowanie. Przez reakcję kisłata, osnowanie z toczki zrzenia Brunstena. Tak, to a jeszcze jeden przykład, tak, jak nanotrubki funkcjonalizować. No, jakby by chcieli
artylii Kjol, Kjol i mieć, żeby na premier zdjęłać hybrid nanotrubok z nanokryształami metalu, no, no to to, że my możemy to bardzo prosto zdjęłać tak, że nanotrubka z karboksylonowej grupy na końcu reakcja z SOCl2 i potem z etą reagentą i u nas jest nanotrubka, w której jest funkcjonalna grupa, żeby jej okoordynować z powierzchni nanokryształa metalu. My nazywamy to open end functionalization. Open end functionalization. No, o jak u nas jest ją? Jest. My znamy, że to jest ta grupa, o tym хорошо, żeby ta funkcjonalizowania powierzchni nanokryształ napój złota. U nas może, my możemy zdjąć taki takiego hybrydu nanokryształy złota i nanotrubki. A zdjęcia ja już wskazał, że wsia funkcjonalizacja koherentna, ona z troszkę zmienia swoich elektrycznych swoich nanotrubek oczyń płocha. No to często my szkoły działamy nie koherentną funkcjonalizacją. I to oczyń popularne jest derivatyw praizwodnej. Działać praizwodnie производные пирена, пирен через пипи взаимодействия с углеродами нанотрубки может, мы можем добавить пирен, производные пирена, через взаимодействие в пипи с углеродами нанотрубок. И потом использовать этот молекул, чтобы дальше функционализировать. Так, например, такой же к такой же нанотрубке мы можем добавить протеин можно иммобилизацию сделать ферритин, стрептовидин, биотинин и еще другое до нанотрубки в которой функционализованная пирена. И можно сделать, иммобилизовать на этой нанотрубке, индивидуальной нанотрубке, протеины и сделать такой сенсор, в котором мы можем померить, как это сказать по-русски, изменение производства, так? Что добавление, изменение проводимости, что
добавлению протеин изменяет проводимость этой нанотрубки такой простой сенсор мы можем сделать. Используя полупроводные нанотрубки. В воде
Raz po, jest, jest. Nanokryształ metala,
Ciel jest wodowym świat. U nas jest nanotrubki, pancernizowane na stięgie. Kapoczyny grupy. A ligand nanokrystała złota imię wtorium kapoczyny grupy. Gdzie pewnie znajesz to kapoczyny kisłoty, a farmia dwie świaci. Podobnie świaci. I my możemy spolzować jak niepodobnie świaci. Zjeść i zjeść, żeby dobawić nanokryształy żołota, na przykład do nanotrubek. I co ja dla aspirantów gdzieś napisałem studentów, to nada zapomnieć, że ligandy, które stabilizują nanokrystały metałów. Ligandy stabilizują jeszcze nanokrystały półprowadników. Patrzcie to, że same. Tak, że można wykorzystywać te że same techniki zszywania nanokrystałów półprowadników i zszywania nanokrystałów metali i nanotrubok. To że same jest techniki dla półprowadniczych nanokrystałów i dla metalicznych nanokrystałów. To znaczy to, co ja wskazałem jest dla zszywania nanokrystałów metałów, też takie, że same techniki my используję dla zszywania nanokrystałów półprowadników z nanotrubkami. Jeszcze z wami, jak to decydujemy, ten sulfonik acid.
Na szampunie. A? Szampunie były. Da. No, ty znasz, to nie tylko dla Bołosów. No, ocień Chaboszo, czy anion dla polianilina. Polianilin w kationnej formie, w której praktycznie jest anion dotyczy benzyna, kisłoty dotyczy benzyna sulfonowej. Ocień Chaboszo, nie tak Chaboszo jak te aniony, które ja pokazałem. No, совсем хороший. Так. Ну и у нас может быть поверхность. Да просто паф говорит. Паф говорит просто. Паф. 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 Такой же, как катионовый паф. Паф. Поверхности активные. Прозрачные. У нас можно сделать прозрачный
Я этого не буду разговаривать, потому что это все студенты политехники знают, что это значит. Это все здесь написано. Студенты политехнического университета должны знать это все, а студенты государственного университета не политехнического не знают. Да. Здесь как мы можем, как это по-русски, добавить спичок, увеличить только посчитать. Как мы можем посчитать модуль Юнга? Ну, мы знаем, что для каучуков, он очень маленький, 10 до 100 мегапаскала, для политетрафлуороэтилена немножко больше, для полиэстера еще больше. Арамиды – это ароматические амиды между 70-110, как сталь, как закалялась сталь. Я должен был читать это, как у меня было 10 лет, но забыл, что там было в этой книжке. А кто это написал, как закалялась? Островский, Николай Островский. А то это и который был слепый? Да. Даже, да? Результаты закал. Да. То как мы закаляем сталь, то у ней 200 гигапаскалей модуль Юнга. Силикон карбид. Карбид крем. Карбид? Да, карбид крем. А не углеродид. Карбид крем. Ямок. Алмаз. Ну и мы видим, что едностинная нанотрубка у них модуль Юнга лучше, чем графен. Самый лучший с этой точки зрения, самый лучший материал в мире. Так что нам композиты, которые используем нанотрубки, очень интересные. Что я тут здесь написал по-английски? Уже забыл. In composites two or more components are provided. Это мелочь. Очень часто композитор есть таким же синергический эффект. По-русски будет синергический? Что два компонента, не такое хорошее, но как мы ее смешаем, то свойства намного лучше. Композитор и что я сказал здесь, что для делания композитов нанотрубки карбона очень почти идеальный материал, потому что их модуль Юнга очень хороший, они очень легче, чем органические, чем большинство органических соединений. 0.8 грамма на сантиметр. А, это интересно, чтобы
когда играем в теннис. Саша, ты играешь в теннис? На теннисных ракетах. Да? Для ракет. Да, ракет. Да. Ракетах теннисных у них 50 микрон. 50 микрон. И теперь у нас кубичный сантиметр, и мы хотим это волокно, этот кубичный сантиметр вот. Ставить генство, так, что они и их длинность, их длинность будет такого окна, может быть, несколько метров. Но когда бы мы сделали на ноту в том же кубичном сантиметре. Но на натурке, у которых диаметр есть 4,65 нанометров. Но какая будет длинность? Больше. 10 раз больше. Больше, чем от Земли до, до Луны? Луны? Луны. Луны. От Земли до Луны. А как мы сделаем это с ДНА? Длинность ДНА в одном кубичном сантиметре сколько будет? Больше, чем от Земли до Солнца. Это я студентам первого года такую задачу делаю, чтобы они немножко подумали, какая разница между нанотрубками и волокнами, карбонными, углеродными волокнами. Да. Я немножко сказал, как диаметр меньше, а длинность больше, но то and the surface area of the contact between the filler and the polymer matrix
зависит, они зависят от диаметра, нанотрубки и от ее длинности. By diminishing the size of the filament, increasing the aspect ratio, we can... Aspect ratio, вы знаете, что это aspect ratio. Это... Как сказать по-русски dimension? Распределение? А? Измерение? А, нет. Dimension. Направление? Да. Нет, направление это... Direction. Dimension. Это вообще измерение. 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 Так что aspect ratio, дефиниция такая, что это, как вы сказали, измерение. Измерение. Самое большое измерение до самого малого. Например, в шарике aspect ratio 1, потому что все измерения такие самые, диаметры. Эллипсоиде это больше, чем один, потому что одна ось дольше, чем вторая. Нанотрубки аспект ratio очень большой, потому что длинность нанотрубки большая, а диаметр маленький. Мы можем сказать, что перколасия ниже, чем аспект ratio больше. Так что перколасия для нанотрубки очень маленькая. То есть с точки зрения промышленной это очень важно. Ну и как нам такие композиты нанотрубки Pani Mary Biła. No, może izrastowa. Baca. Amerykański, angielski to solution processing nazywa się. Pałuski będzie... Izrastowa. No, nam nada najti rastwariter, który by raz... растворил нанотрубки и полимер. Это не так просто. Но надо функционализировать нанотрубки сурфактантами, чтобы это получить. Ну и то, что любят промышленности, но то мы можем мешать с топливыми полимерами в экструдере и что хорошо с этой методом, что никакого растворителя не надо. Ну а люди промышленности не любят растворителей. Все технологии, где должно использовать растворители. Люди в промышленности не любят. Но четвертый метод – это полимеризация инсипи. Можно помешать нанотрубки с инициатором от полимеризации и мономером и потом изменить температуру и начать полимеризацию. Но этот метод не совсем хороший, потому что молекулярный масс полимера трудно контролировать. Так что этот метод не такой хороший. И четвертый метод это латекс технология. Вы знаете, что это латекс. Mm-hmm.
Galaksja to takie maleńkie частицы одного такого диаметра полимеров, например, полистирена или других полимеров. Мы ее делаем по эмульсионной полимеризации, что и как мы это делаем? Делаем дисперсию нанотрубок растворителей с как ты меня Настя сказала сурфактом? ПАВ. А потом мешаем эту дисперсию с латексами полимера и делаем фриз-драй. Мы можем потом мельтинг. Плавление. И потом и там же способом можем получить отличный композит на натурбах латексовыми полимерами. Я думаю, что нам надо 10 минут перерыва. Позавчера.
Сегодня мы с детьми не очень, но сейчас делаем. Как вы нас
Здесь не проводит, так что
żeby zapisać ili u nas mniejsze, ili bolsze tej fazy. Gdzie się da ten problem. I potem naczynają najki tej fazy jest bolsze, naczynają najki taką chuć, gdzie elektron może wybrać. No, my nazywamy to percolation threshold. Percolation threshold. On jest pierwszy. No i potem taki Putin bolsie i bolsie krajowodimość prowadzimość uwieleciwajca i potem nie mieniać, właśnie nie mieniać. Realna to taka jak buchwa S. Tak. Tak. Taka jest kliwa, jak buchwa S. I my z matematycznej punktu widzenia to nazywa to equation, urównanie nazywa się scaling law of intercalation, scaling law of intercalation. I to urównanie jest tylko gdzieś, ono nie prawa dla et tylko jest. I u nas jest to constant, nazywa się critical coefficient, tak to będzie po prostu krytyczny koeficjent. Tak. I to krytyczny koeficjent zależy od aspect ratio. My nie wskazali, jak to aspekt ratio. Po ruski, nie znam. Aspekt ratio. Патрон направления в пространстве. Аспект ratio вообще да, соотношение сторон. Аспект ratio соотношение сторон. Отношение сторон? Соотношение сторон. Я совсем, я глухой, как песня. Соотношение сторон. Соотношение сторон. Соотношение сторон. Это характеристический коэффициент зависит от соотношения сторон. Ну и можем сказать, что FB это percolation threshold по-русски будет. Как будет по-русски percolation threshold? Порог перколации. Ну и он, я сказал, что для нанотруба он может быть очень-очень маленький. Нанотруб, он очень-очень маленький. Да. Ну и как реально эта перколация? Это некоторые криво перфорации для нанотрубок. Здесь есть нанотрубки с наночастицами серебра внутри. Здесь есть нанотрубки функционализованные аминными группами. Нанотрубки силановыми группами. Видите, здесь он не перколюет. Так что у нас этот порог перколации очень маленький. Но это значит, я уже сказал, что очень легко получить транспарентный электрод. Прозрачный электрод. Очень легко получить прозрачный электрод. И здесь это интересная статья, где показали порог перколации для нанотрубок с разными полимерами, например, полиуретан, эпоксин, как эпоксин? Эпоксин по-русски, эпоксиды, полиуретаны, поливинильный алкогол, здесь полипропилен, полистирен, полиметилметакрилат, полиимид,
полиэтилен, поликарбонат. И мы видим, что можно получить очень маленький порог перфорации, но зависит, он может меняться от почти одной процента до 10%, зависит от того, как мы сделали этот композит. Но, по-моему, нано-волокна полианилины и нанотрубки дают самые маленькие пологи перфорации. Так что это отлично. Почему еще? Это важно бы было, потому что мы здесь говорим о перфорации электрической. Электрическая перфорация. Но есть еще что-то люди называют механическая перфорация. Механическая перфорация – это обменение свойств механических. И что бы было важно, чтобы порог электрической перфорации был ниже порога механической перфорации. Потому что как порог электрической перфорации ниже порога механической перфорации, мы получаем что-то, такой материал, в котором электрические свойства очень хорошие и механические свойства очень хорошие. Как наоборот, мы можем получить материал, в котором электрические свойства будут хорошие, но механические свойства будут ужасные. Ну и теперь, так что мы разговаривали о органических, о проводниках, о органических металлах, мы разговаривали о гибридах неорганических нанополупроводников и органических полупроводников, мы разговаривали о нанотрубках, и гибридах нанотрубок. И теперь будем несколько, один час с половину будем говорить о графене. Графен – это очень известный материал. Вы знаете, что гений Новоселов получили Нобелевскую премию по физике. Новоселов, я читал его книгу, видел он з Нижнего Тагила. Нижний Тагил – это на Урале, так? Это почти Сибирь. Нет, не сказал. Это между Европой и Азией. Да. Я встретил такую симпатичную женщину, которая называется Наталья Господинова. Она профессор в полимерах, но ежели 5 лет меняет страны. Сперва была в Советском Союзе, потом в Болгарии, потом с Болгарии уехала во Францию, с Франции уехала в Люксембург, с Люксембурга уехала в Германию, а теперь есть в Праге, в Чехах. Ежели 5 лет она страну меняет. Но и она тоже с Нижнего Тагила, но не такая известная, как Новоселов. Значит, в Нижнем Тагиле много хороших научных сотрудников. Так. Ну, что это графен? Графен – это одна пленка графита. Одна пленка графита, которую можно получить, отделяя механически такую пленку от кристалла графита, но это метод не очень хороший, для физиков может быть хороший, но для химиков и для людей с промышленности совсем не хороший. И как мы можем сказать, что у нас одна пленка
что у нас настоящий графен, а не, например, четыре пленки. Но это очень, очень легко сказать через абсорбцию света. Трансмитанция одной пленки графена есть два, одна пленка графена уменьшает трансмитанцию 2,03%. Две пленки, 4,06%. Так что очень легко сказать, и у нас настоящая одна пленка, или это не настоящий графен, 2, 3, 4, 5 пленок. Теперь, вы знаете, я редактор Synthetic Metals, помиливаюсь по композитам графена и полимеров, есть 10 статей в неделю китайцы присылают. Так что, теперь это очень модно, а-ля мод. Модный? Вот, да, очень модный. Графен самый модный. Материалов теперь. Так, то оптически мы можем сказать, или это графен, или не графен. Люди, я уже сказал, что люди имеют такие хвасты, которые они называют графен, но это не графен. А как лучше сказать, или это графен, или не графен? Надо использовать сканинговую туннельную микроскопию. Scanning tunneling microscope. И здесь снимка графена. Графена, а здесь снимка графена. Какая разница? Смотрите. Здесь совсем мы видим 3 атома, а здесь 6 атома. Почему мы видим здесь 3 атома? Потому что в графике две пленки, а мы шифты, как сказать? Сдвинутые. Так. И только видим эти атомы, под которым есть второй дружок. Этот и этот. Три из шести. А трех, где нет друга, which are not eclipsed, по-английски можно сказать. Мы их не видим. Так что в снимке графита мы видим половину атома. Половину атома. В снимке графена мы видим все атомы. Такая разница между графеном и графитом. Еще раз, оптически, как уменьшается транспаренция и по туннельной микроскопии 3 половину атома видим или все. И Раманский спектр графена очень похожий на спектр графита. Но у нас есть в графите так называемая G-prim мода. Она здесь. И в графене она винутся на меньшие энергии, меньшие сантиметры минус один. Видите, здесь она для графена, графита, здесь
такой кластер 10 ёнок, она уже начинает меняться, 5 ёнок, 2 плёнки и графен. Так что мы можем сказать, что настоящий графене может G' намного ниже, чем графите. И как читать статьи о графене, 80% людей не получают реального графена. Это с романной точки зрения класс. 2, 3, 4, 5. Очень редко у нас реальный графен. Да. Это мой друг Ричард Кейнер. Как я был аспирантом у Магарида, начал в 1976 году, а аспиранты Александра Семеновича еще не жили в 76-м. Францова жила. Вот аспирантка. Жила. Когда я окончил это 3,5 года потом, пришел Рик Кайнер. Я был последний год аспирант, он был первый год. Он теперь, значит, у него теперь может быть 58 лет, немного старше, чем ты. Но он по лицу, как мой сын, 40 лет или не, очень молодой человек. Ну и он сделал такую, он очень известный теперь научный сотрудник университета Калифорнийского Беркли. И в Лос-Анджелеса. И он сделал очень простой метод, который сделания получения графена через, что я вчера сказал, интеркаляционные соединения графика. Он как это выключается? Восстанавливают графит нафталином калия, получает такие донорные интеркаляционные соединения графита между пионками графена и скали, а потом реагирует это с водкой. И эксфолиация есть, и получаем отличный графен. Но это один метод, не такой удобный. Что химики делают? Они используют методу Хаммера. Метода Хаммера очень легче. Мы окисляем графит до кислоты графита. Потом кислота графита
ее дисперсию очень легко сдевать, намного легче, чем графита дисперсию не сдеваем. Дисперсию, сделаем дисперсию кислоты графита и восстановление кислоты графита до графена. Проблема есть, все делают, почти все люди. Здесь метод Хаммера. И здесь структура по солистой, по NMR твердого тела, структура кислоты графита есть. Здесь. Но проблема есть, что этот графен электрические свойства графена получены по восстановлению кислоты графита очень хуже. Очень хуже. Мы получаем реальный графен, но дефектов так много в нем, что электрические свойства плохи. А tak, to jest jakiś tajem, a zjeść wastanowienie było. No, żeby wastanowić i wastanowiać. Wastanowić. No, może po hidrazinu możemy использować. No, nam nada pH, żeby było wysokie. Tak. PH niewysoki jest aglomeracja jest. No i można bez rastwora wastanowienie działać bezwodnej hidrazynoj torze. I to Richard Kainer zdjęł z sotrudnikami. No i jak my możemy materii i redukcja wasanowienie parosznie i nie. No, nam nada zdjęłać spektr XPS, X-ray fotoelektron spektroskopii. Spektr XPS. Jak będzie to polski fotoelektron? Fotoelektron. X-ray, потому что две фотоэлектронные спектроскопы. X-ray and UV фотоэлектронные спектроскопы. То будет фотоэлектронная спектроскопия. Рентгеновская фотоэлектронная спектроскопия. Рентгеновская фотоэлектронная спектроскопия. Я вам дам медаль. I co my widzimy? W przykładzie grafita my widzimy pik CC. No widzimy pik efirny CO i karbonylny pik CO dwajna świat. No i jeszcze tam karboksylny taki fiolik. No i w pasie redukcji u nas jest pik grafena. Jest. No jest jeszcze taki dolny chwost, który должна nie być. I w tym chwoście można znaleźć pik w dekonwolucji. Piki CN, CO, C, dwajna świaś O i jeszcze. I ten chwost nikt nie połączył grafena. Właśnie postanowienia
кислоты, графита, без этого просто. И этот хвост делает, чтобы наш графен хуже. Нехороший. Yeah.
рыбам, Саня, пока. Как девушка? Лента. Колонены или ленты. Так, и он хотел такие ограничения сделать. Но это почти невозможно. Потому что проблем растворения. Так что получить графен по классическим синтетическим методам очень трудно. То, что он получил, с точки зрения структурально это окей, но с точки зрения электрических свойств это не хороший материал. Так что, Саша, может ты начнешь по органическим методам графена их делать, а? Да. Почему электрические свойства такие отличные? Смотрите. Мобильность заряда 200 тысяч сантиметров через 20 секунд. Но это только для графена, который был получен через механическую эксфолиацию графена. Графен тоже это семикон полупроводник запрещенной зоной zero. Полупроводник запрещенной зоной zero. Что это значит? Это значит, что электрон, как это электрон affinity? Сродство к электрону. Сродство к электрону. А? Сродство. Сродство. Сродство к электрону и потенциал ионизации такие самые. Где СРА 4,6. Это например, там получение транзистора не так хорошо. Но мы знаем, что этот мобильность зарядов такая высокая только на механическую эксфолиацию графена, для других графенов это намного меньше. Na chemicznych grafenach to 1000, 14 tysięcy. To znaczy, że to mniejsze się dla kręgna. Tak że z tej toczki zrzenia taki chemicznych grafen kurzy się kręgna. Ja думаю, że потому что как ci czytają statki polskich, angielskich, francuskich żurnałach, oni wszyscy piszą, a grafen, materiał, który będzie zmieniać naszą życie. To się opłakamy. To nieprawda. To nie nic się w ogóle się oczy na nowo. Так что да. Но графен полупроводник запрещенной зоной нуль. Значит, он может быть полупроводником транзистора амбиполярных. Может проводить дельки, может проводить электрон. Но проблема этих транзисторов, что field effect transistors.
Транзисторы с эффектом поля. Полевое транзисторы. Сделаны с графена очень плохо. Потому что он off. Очень маленький. А он off. Этот параметр, я о нем уже рассказывал, должен быть высок. Так что, что транзистор из графена не такой хороший. Да. Но где мы можем использовать графен? Но первое, что можно сделать, это прозрачные электроды. Но чтобы сделать прозрачные электроды, то лучше использовать нанотрубки. Так что, это не такие интересные. Да. Методы сделания таких электрод очень похожи на методы делания электрод полимерных смесей нанотрубок и промышленных полимеров. Так что с этой точки зрения графен не совсем лучше, чем на натуре. Но что, где можно еще использовать графен, то очень просто сделать сенсоры газа. Сенсоры газа, у нас есть пленка графена, две электроды, когда адсорбция газа есть, меняется электрическая мощность графена. И, например, здесь есть сенсор на NO2 и на аммоняк. Аммоняк. С аммоняком резистанция. Сопротивление. А? Сопротивление? Как? Сопротивление. Сопротивление растет, СНО2 падает. Один из электронов акцепторный, второй электронов донорный, потому это разница. Но проблема есть такая, что такие же сенсоры, они могут быть хорошие, но они не селективны. Очень часто мало селективны. Селективность сенсоров на графене это настоящий проблем. И надо графен функционализировать, чтобы эти сенсоры были больше селективны. Но мы можем делать тоже сенсоры биомолекулярные. Например, чтобы как по-русски будет определять. Чтобы определять глюкозу или глютамат. Ну, как мы это делаем? Функционализируем графен и нам надо добавить до этого графена энзим дегидрогеназ. Энзим. Так что у нас есть пленка графена. Делаем транзистор из этого. Drain, source. А здесь вкладка гейт.
Так что у нас в конфигурации транзистора есть пленка графена, и здесь есть энзим. Энзим. Мы функционализуем энзим, энзимом, используя пирен. Знаешь, вот я шлю пирена? Дериватив. Производ пирена. И потом, когда у нас реакция, энзиматическая реакция, параметры транзистора меняются. Когда глюкоз приходит, параметры транзистора меняются. И это такая полевый транзистор в аналитической химии очень часто используется. Очень часто. Много аналитических химиков работают в области сенсоров, которые используют конфигурацию полевого транзистора. Полевого транзистора. Да. Мы можем тоже использовать таки графен, тоже в конфигурации транзистора. Здесь source, drain, а здесь gate, диэлектрик. Мы получаем этот графен по редукции кислоты графена и можем до как это детекция? Определение. До определения иммунов глобулин можно использовать до определения. Мы функционализируем графен антииммуноглобулин, молекулы молекулы анти иммуноглобулины через нанокристаллы золота. Ну, то используем методы, которые я уже объяснил. Это все, что я сказал, но еще хочу 5 минут, чтобы мы остались 5 минут. Алексей Толстой написал книгу, которая называлась как? Аэлита. Да их много. А какой Алексей? А такая, Алексей Николаевич или Алексей Константинович? Да, он так через муку и... Хождение по мукам. Он написал такую книгу «Хождение по мукам». А для вас мои доклады были такие «Хождение по мукам». Потому я привез конфеты из Польши, чтобы все, которые были на последний. Убежали, где девушки? Может быть, вопрос есть у вас до всех 14 часов докладов, если есть вопрос. Вы закончили уже? Да, потому что я так, вы знаете, думал, что это будет 15 часов, а было 14 часов. То как в Советском Союзе пятилетка в 4 года? Да. Я хочу от имени всех присутствующих поблагодарить вас за то, что вы нашли время приехать. За спасибо. Очень интересный курс лекций, который мы услышали в эти дни по самым современным направлениям в создании перспективных материалов. Спасибо вам огромное, и мы надеемся на новые встречи. Я очень люблю этот лекцию.
Омске уже третий раз. И очень люблю приезжать. Мне очень понравилось. Сибирь очень понравилась мне. И люди в Сибири, которые... Что мне сказали? Я уже дал с кем-то. Мне сказали, что русский язык на востоке Урала намного лучше, чем русский язык на западе Урала. Что в Москве люди нехорошо говорят по-русски, а в Омске хорошо говорят. Правда, а это так и есть. На самом деле так, потому что там забили голову английскими всякими словами, смысл которых они по-русски понимают. Но теперь я вопрос, если у вас есть по химии, физике или технологии. А вот с помощью графена не можно выйти на проблему носа? Носа? Электронного носа? Да, с точки зрения распознавания. Да, электронный нос очень интересный, но всегда надо, можно все сделать. Только надо функционализировать графен. Без функционализации это взаимодействие не специфически. То есть графен по себе вот непростая штука. Да. А как функционализовать метод много, но надо думать, что все электронные свойства хуже. Если они хуже, ну это значит, что на некоторых аналитических исследованиях, и это хорошо, потому что мобильность хватит. Но на некоторых использований такая функционализация, чтобы сенсор был селективный, так делает, что такая хуже электронные свойства, что как бы хотим конфигурацию транзистора сделать, то у нас такой транзистор очень плохо. Настя, помоги мне. Это польские конфеты. Люди то слишком много, а конфетов мало. Это девушки первые, а потом мальчики. У меня вопрос. Значит, вот Омск. Да. Омск это научная провинция в области органической химии. Не, провинция. Крошечный с островком в виде кафедры, Писюка. Значит, Писюк намного умнее, чем я. Так вот, значит, рядом научный центр Екатеринбург, Новосибирск, где все есть. Вот ваш переезд из Франции, из Гренобля в Польшу, не уронит уровень ваших публикаций? Нет. Вы сократите их? Вы знаете, в Польше я такой... У меня оборудование не такое хорошее, как во Франции, но я старый профессор и как мне на оборудование надо где-то в другом институте, то всегда могу сделать, потому что эти молодые люди, они, как я скажу, мне надо спектр, two-dimensional IPR спектрум, спектрометр у которого меня нет, меня сделают всегда. Так что как человек старый и важный профессор может в ежей стране работать. А как молодый, то лучше там, где оборудование лучше. Но мне пишу, он очень умный человек, отличную химию. Мы статью сделали с ним теперь. Когда? Две недели тому назад. Настя такая отличная девушка. Работает, спит. В
всю ночь и день.